Здравствуйте! Низкий поклон. Ну что, мы везли, доставили вам из Иркутска, вот, проехали все наши станки, а это у нас наш ямщик почту гонял в 47-м году, представляете? Вот наш такой житель есть нашего Ленского района. Так что мы рады вас приветствовать, а смотрим, готовы по полной программе. Да, так точно. Мы за вами даже ездили. Ну да, мы заметили. Догнать же их не могли. Убегали. Иркутской трассы. Я сама якутянка, живу в Якутии. Встречаю якутской лепешкой и санка. Шанки вот, якутская с картофелем. У нас вчера много было, мы оставили. Пожалуйста, якутскую лепешку. Санка, вот они всегда санки ели. С собой брали они. Якутская лепешка. Творожные будем ели. Я не буду говорить. Санки вот они всегда вокруг. Спасибо. Ага, пожалуйста. Ага, давайте пробуйте. Ну вот сейчас мы торжественно вручаем вам все свои письма, все свои пожелания. Мы сюда опустили, поэтому торжественно вам вручаем и надеемся, что до Якутска он точно, проехав Алекминский район, доберется. Так что ура, мы сделали это! И от нас сейчас мы торжественно передаем. Вручаю. Да. Так, повернитесь, замрите. Историческое фото. Сюда. Идите все. Вечеру добра ямщикам. На здоровье, на здоровье, на здоровьице, на здоровье, на здоровье, на здоровьице, что ни снег, ни трава расстилается, наши буйные головки преклоняются, мы за их дела прокричим ура, прокричим ура, ура! Золотые, да не простые, разным шелком перевятые, они перевятые. Ой, они перевятые. На правой руке колечко веселит мое сердечко, сердце ретевое. Ой, сердце ретевое. Это я. И от нас соседям, вот, Ленский район. Очень большое спасибо. Да, там гуляли молодые рекрута, там гуляли молодые рекрута, их назначили которого куда. Ой, да, лебеда, их назначили которого куда. Родилась я в рубашке, как солнечной ласки стекла, и росла ромашкой, а с тобой незабудкой была. Не забуду твоих твоих глаз. Было чудо у меня, было чудо, только было это чудо. Дорогие друзья, праздничная встреча, посвященная 275-летию со дня становления Иркутска почтового тракта в Чапаевском наследии, открыта. Пожалуйста, ваши аплодисменты. Итак, друзья мои, встречаем наших гостей, встречаем нашу делегацию. Итак, ваши аплодисменты. Вас на нашей Чапаевской земле.
Мы рады приветствовать вас на нашей Чапаевской рубчеве. Дорога, конечно, дальняя, вот точка тоже дальняя, но это впервые у нас такое. Очень рады, что приехали, но Иркутск еще не прибыл. Делегация из города Алёпминска. И вот мы вас встречаем с хлебом и солью. Убастык, кәлбес үйгенлар бұтын, улахан өрен көтін тұрамыз әйітіне благодарим. Я сама из Иркутской области. Живем уже больше 50 лет тут. Я тоже понаслышке слышала ямщиков. У нас там на Патме. У меня есть посуда 25-го года рождения. Ямщики маме привезли лампасия конфеты. Там она как этот была, и девушка хороводом вот так играет. Я забыла тоже принести. Маме было тогда 5 лет. Вот она у меня хранится. Мы вас встречаем, Сахалы, Аладдинна. Ура! Попробуйте, отведайте наши угощения, которое сделано этими замечательными хозяйками. Галина Павловна Гаврилова, ваши аплодисменты. И Харунова Клавдия Сергеевна. Спасибо большое. И низкий вам поклон. Я являюсь потомком ямщиков по материнской линии в 3-м поколении, по отцовской линии в 4-м поколении. Здесь в зале сидят мои родственники, это моя бабушка Беспалова Таисия Герасимовна, она родная сестра ямщика, и моя двоюродная сестра по отцовской линии Еремеева Любовь. Так, тема была... Я немножко подбери, пожалуйста. Значит, вы объясняете, по материнской линии это кто фамилия ямщика? Ипатьевых, Ага, по отцовской Мордвиновых. Дмитрий, у нас есть эта Да. презентация. Так, цель моей исследовательской работы была изучить маршрут почтово-ямщицкого тракта Каменка-Жидай и встречи с интересными людьми нашего села для выяснения, кто и как доставлял почту. Мои задачи – развитие в детях познавательного интереса, приобщение к культурному и историческому наследию родного края, а также создание благоприятных условий для отдыха детей и организация походов по маршруту ямщиков, про которую рассказывала Наталья Николаевна. Историю пролистаем. Да, история, как возник вот этот Иркутский тракт, как появились почтовая станция Жидай и Каменка. Так. Жидай находится 7 километров от села Чапаево в ту сторону и Каменка в ту сторону. Вверх, да. Так, доказательством того, что Иркутский тракт действительно существовал, как бы люди есть, которые живут в нашем районе Алёпминском. Вот воспоминания людей были взяты из книг множество, из разговоров. Вот Дабан Чемпосов Николай Николаевич был, станция Санитат, так. И вот из воспоминаний жителя станции Каменка, потомков у нас был царство небесное житель Иван Иванович Сергеев. Вот он очень много мне рассказал, то есть как появилась Каменка, как люди доставляли почту, очень много интересного. Так. Также проживала здесь, была ямщиков Сергеева Нина Ивановна, сейчас она проживает в городе Алёпминске. Мы встречались с ней, да. Вот сейчас в наше время у нас есть тоже ямщик в Каменке Жидай Стрельна Тамара Романовна. Тоже ее внучка учится со мной в классе сейчас. Так. И вот из воспоминаний ямщиков станции Жидай. Так как моя семья Ипатьевых, выходцы, как бы основатели станции Жидай, и вот моя бабушка Колесова Галина Герасимовна, она работала ямщиком. И в основном сейчас...